Всем привет, дорогие друзья, с вами я, Семён, и наконец-таки вышла новая 4 глава Метель. Это просто жесть. Мы ее ждали, я даже не знаю, года 2, 3, 4, 6, блин, просто уже запутался. Она реально вышла где-то в часов 8, где-то примерно так, в пол-восьмого. Короче, погнали начать игру. Адель, прятки в подвале маньяка Бета, жесть. Погнали играть Как же мне скорее. надоели эти Так, постоянные ну это мы с вами переписки. слышали уже много раз, я думаю, это можно скипнуть. Ух ты. Да вот мы как раз спустились на лифте, далее бежим такие, и тут кто-то плачет. Забегаем, открываем, и тут Адель. Сама вон Адель, кстати. Прикол. А если встать тут получится? Встать. Ой, я застрял. Тише, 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 не тише. бойся. Я пришел помочь тебе. Хорошо. Хорошо. Где он сейчас? Заперто. Отлично. Я постараюсь вытащить тебя отсюда. А почему заперто? Почему заперто? Ух ты, это что? Вода. Водичку нужно будет вот эту спустить. Я все понял. Я сразу все понял. Так, заперто. Ага, там что? Так там пусто, по-моему. Так, данный шкафчик пустой. Окей. Хорошо. Требуется ключ-карта. Слушайте, ну это тяжело прям будет. Это очень жесткая глава. Там в стене ничего нету. Или там что-то есть, подожди. Нет, там ничего нету. Вон он, Вантус, стоит. Окей. Может быть, камушки как-нибудь подбираются, переворачиваются? Нет, смотри-ка. Дверь заперта на ключ. Но на какой ключ? Тут нету никакого ключа. Может, где-нибудь висит, знаете, такой потайной ключик. Ключец. Вот это что? А, это какая-то дверца, окей. Окей, окей, окей. Принято, сделано. Друзья, если что, там у меня голос такой хриплый, прошу прощения. Записываю ролик утром, потому что глава вышла в 8 утра, поэтому я встал и записываю для вас ролик в 8 утра. Извините, я не привык, так что прошу прощения. Так, щиток давайте откроем. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Что за скримеры? Что там случилось? Ой, не надо. Он сейчас придет нахрен. А куда? Типа здесь? Спрятаться? Он меня сейчас убьет. Что за шум здесь был? Не знаю. Требуется ключ-карта. А куда идти? Погоди-ка. Что-то здесь не так. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой! Под стол нахрен быстрее! Это кошмар какой-то был. Что за ужастики такие? Дичь. Это что такое? Какая-то панелька, да? Панель. Окей, все, эта комната теперь в нашем распоряжении. А я же всегда смогу бегать? В смысле заперто на ключ? Это как понять? Почему заперто? Почему заперто на ключ? И тут тоже заперто на ключ. Шкафчик пустой. Хорошо. Так, тут ничего нельзя взять, ничего нету. Чё так сложно, реально? Открываем холодос. О, молочко! Молочко. Что это? Во льду что-то есть. А, лед нужно будет потом растопить и найти там что-то. Окей, хорошо. Это все понятно. Так, так, так. Микроволновка. Что-то можно, видимо, подогреть. Но что пока что секрет? Хлопья с молоком. Ой, зачем я это сделал? Все. Придется ловить пиздюлей от маньяка. А зачем я съел хлопья с молоком? Кто-нибудь знает? Зачем я съел хреновый хлопья, блин, с молоком? Зачем я это сделал? Ноутбук. Все так же Фрэнк. Окей. Чашка, ничего взять нельзя. А что такое? Календарь 2013 года. 2013 год. Ага. Ничего себе! Это так работает? Сейф. Пресс. Что такое пресс? Типа покачать пресс или что? Что такое пресс? Открыть. Открыть за рекламу? Нет, не надо за рекламу. Нужно найти какой-то код трехзначный. Обогреватель. Кстати, нельзя ничего включить. Тут 10 вольт. Ключ! Да ты что? В сзади обогревателя, прикиньте, был ключ. Это как вообще? Тут свет включается?
Хорошо, заходим в новую область. Ничего себе. Так, 5-8, это мы включали, окей. Еще во второй главе. Швабра. Паутина. Найти спички, поджечь паутину спичкой и достать швабру. Все-таки наши теории с вами сбылись. Наши теории сбылись. Коробка пустая. Рычаг. Он оторванный. Сломанный рычаг. Рычаг сломанный. Нельзя уехать на лифте нахрен. Пожалуйста, лифт, спаси меня отсюда. Из этого ада вытащи меня, пожалуйста. А куда идет этот провод? К обогревателю, хорошо. Может, обогреватель нужен только для ключа? Подождите, что-то все сложно. Открыть. Окей, заходим. Шкафчики сразу просматриваем. Пустые шкафчики, вот здорово. Под стеллажом тоже вроде все пусто. Дырочка. Можно пялиться за нашим маньяком. Пялиться можно. Заперто на щеколду. Сколько всего сразу. Это вообще это какой-то трешак. Шкафчик пустой. Ну, понятно, короче. За стиралкой можно прятаться. Туалет. Типа посрать. Грязная вода. Вантузом. Вантузом эту грязную воду прочистить. Засор. Вантузом. Все, вантусом. Блин, хрен его знает. Все, выяснили. Ура. Стекло. Где мое отражение? Осколок зеркала. Все, как я и говорил в моих теориях. Замечательно. Водичка. Нет воды. Как-то нету воды. Ага, нету воды, прикол. А где водичка-то? Щеколда. Закрыть. Возможно, маньяк теперь будет палить щеколду. Заперто на ключ. На какой ключ? Что-то разрезать? Здорово, тёть. Ты мне не подскажешь, что тут можно резануть? Я просто как бы задолбался уже тут ходить. Ты тут это стой, ладно, еще полдня. Или может 2 дня тут стой. Я пока решу, пока похожу, пока пожру. Точнее, я уже пожрал печальным образом. Ну, ты так по это самое, пока тут постой, блин. Она стоит с меня тут охеревает, блядь. Стоит с меня охуевает просто, тетя. Вообще жесть какая-то, твою мать. Ох, блин, как же это весело. Окей. Что я могу разрезать? Есть много как бы коробок. Это именно заперто на ключ. Ящик. Здесь ничего не могу. Слушайте, какая глава тяжелая. Какая же тяжелая глава. Самая тяжелая, которая есть. Но это настолько круто. Осколком стекла может поковыряться во льду. Осколок зеркала. Нет. Ох, твою мать, сколько загадок хреновых. А чем же поковыряться-то? Здесь, может, еще что-то я забыл заметить. Кусок стекла. Но в ванной нету ни одной коробки, ничего такого, что можно разрезать стеклом. Окей, так. Думай. Думай, думка. Я не знаю, что делать. Таксик. Ничего нету. Ну это прям тяжело. Ой-ой-ой. Ага, это там у нас во второй главе был предохранитель. Все. Я все вспоминаю. У меня с памятью вроде все в порядке. Но это не точно. Это не точно, потому что я через 5 секунд уже все забуду. Ну так вот. Всем привет, дорогие друзья, с вами Семен. Видите, я все забываю. Оказывается, я с вами уже поздоровался. Я не знаю, что делать. Ты знаешь пароль от терминала? Нет, и скорее его знает только этот псих. Только этот псих. Открой ПЖ. Кажется, у меня есть план. Какой? Какой план нахрен? Расскажу. Для начала мне нужно найти респиратор. Хорошо, жду. А, респиратор, точно, друзья, респиратор. Помните, да? Респиратор. А где может быть респиратор? Это очень хороший вопрос. Вантус. Есть, взял вантус. Окей.
Это уже что-то. Идем прочищать унитаз. Раз. Грязная вода, ну вантузом. Так вот. Вентиль. Да вы что? А теперь вентилем нужно что-то отфигачить. Точнее, его нужно куда-то прифигачить. Вентиль, твою мать. И что? А куда его? Вентиль, вентиль, вентиль. Вентиль, ты где? А где может быть запасной вентиль, который должен крутиться? Погоди-ка. Сюда? А, вспомнил. Все, вентиль поставили. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, мама. Дай выйти отсюда, пожалуйста. А! Жесть какая. Какая жесть. Ой. Вот же дрянь. Труба лопнула. Труба лопнула, да, дядь? Это лопнула труба. Кто сожрал мои радужные колечки? Не я. Это вот она. Это вот вон она. Это вон она. Это не я, вот. Вон кто сожрал твои колечки. Здесь там дверь открыта нахрен. Там нахрен открыта дверь. Блин, блин. Не иди сюда только. Что он там делает такое? Что ты? А, он инструменты взял. Да какого хрена? Как ты меня нашел? Приплыли. А это как он так сделал? Ты чё? Я типа дверь открыл, он это услышал? Это жесть какая-то полнейшая. Это просто жесть. Ладно, друзья, на этом первый обзор обновления закончим. С вами был Семен. Игра просто супер. Очень сложная глава. Очень. Ждем прохождения других ютуберов. Также не забывайте их смотреть. Кроме меня. Все, друзья, всем огромнейшее спасибо за просмотр. Всем удачи. Ну и всем пока.